ребята, всем привет, и сегодня у нас будет игра под названием Breachers, да. Это игра от Triangle Factory, то есть создатели Hyperdash, который я снимал, и буду снимать Breachers. Я Breachers никогда не снимал, но снимал Hyperdash, поэтому засниму Breachers. Почему не было роликов, ребята? Потому что у меня по VR были причины, типа, у меня что-то было с магазином, с некоторыми играми, но я это уже исправил, и видео уже должно выйти сегодня. И за то, что я так долго не выпускал, я вообще еще хотел сделать коллабу, но коллаба должна быть уже где-то в марте, либо в этом месяце. Будет первая коллаба, где я буду с другом или с друзьями играть в Phasmophobia VR. Поэтому начинаем играть. Все, начинаем. Я эту игру сыграл один раз. Один раунд я ее протестировал, и она такая неплохая, потому что с ней играть полегче в то время. Так, 2 флешки закупил. Теперь идем всех шмалять. Меня сюда, брат. Так. Начали. И хватит. Нам вообще нужно туда, наверх. Так. Нужно вообще идти без оружия, чтобы не было такого. Так, я повысил звук, чтобы было хотя бы слышно врагов. Опа. Иван Питер, да? Ну, значит. Ух. Найс. О! Вантап? Нет. Хе-хе-хе. Вообще, мне эта игра зашла, только потому что я, типа, она мне сначала не заходила, я в нее не играл, но потом, когда начал продолжать играть в КС, мне она все больше заходила. Я что, эйс сделаю? У меня 4 килла! Сюда! Я даже флешку не использую. Очень редко такое бывает. Да, кстати, очень даже редко такое бывает. Кстати, ребят. Я же вот не могу сделать просто вот так вот. Не могу. Вот так вот не могу. Вот так вот. Здесь еще сквозь стены нельзя ходить. А вот это хорошо. Потому что я буду честнее играть. А вот в Phasmophobia можно ходить сквозь стены, но я это вот не использовать навряд ли буду, просто веселиться, если. Поэтому начинаем второй раунд. Здесь мне хорошо слышно, это придется мне перезаписывать. Какой микрофон? Видео? Ну, ребят, если это видео, ну, если что, ребят, простите за вот
извините меня за вот эти посторонние там бывают звуки. А потому что записываю на микрофоне, который VR встроен. Потому что я покупал уже где-то 3 микрофона, они мне не подошли. Вообще, то есть не подошли. Не подошел. Это как... Негев! Застрелили сердце. Ух. Блин. Потому что там могут быть реально вот какие-то звуки, не знаю. Поэтому, если что, заранее извините эти звуки. Надеюсь, вообще их вообще не будет. Потому что у меня там может вообще любой звук быть. Например, вот дыхание может быть, потому что я поменял 3 микрофона, и ни один мне не подошел, потому что я записывал. В другом у меня звук был плохой голоса. Другой, он у меня что-то першил. Третий, непонятно. Я не знаю, но надеюсь, когда-нибудь еще чего-то подойдет. Но когда я буду играть в фазмофобию, я могу, в принципе, этот микрофон подключить на этом. Собственно говоря, на комп. Или на наушники. Наушники я на себя надену, а там у меня микрофон хороший в наушниках. Я не знаю, у меня эти наушники дорогие, потому что на ПК. Если получится, тогда снять могу. Флэшбэнг. Здесь прострел есть. Тут кто-то. Хе-хе. Вы бы видели. Хорошо. Вы это видели? Что было? Я под себя флешу закину. Так, я беру фраг-гранату. И, наверное, возьму дрон. Вообще, вот он для слежки, но еще я скажу так, это дрон камикадзе еще. В чем прикол? С ним можно следить врагов, мои напарники пойдут к врагам, а я еще могу врагов взорвать этим же образом. Поэтому давайте сделаем чудо. Я сразу возьму дрон в руки. С ними кореша одного роста. Вот это так сразу. Он может... Там враг. Они-то не понимают, я мансить могу еще на дроне. Я мансить на дроне могу. Я Симона убил какого-то. Когда я ему подорвал дрон. Меня дробью убили. Так, ребята, я переродился уже в другую душу.
О, прострел где? Бежим. Фух. Вот если я хочу прям отдохнуть, то я иногда вот снимаю шлем, поэтому некоторые разговоры могут прерываться. Кстати, Cloaking Device есть такая штука, тебя не видят ни противники, там ни мины, ничего, что именно может запикать, взорваться. Дать инфу. Давай. Все прекрасно. О, это мое будет самое любимое место, если я хочу спуститься. Тут все мои напарники. Я могу сверху, если что, стрелиться. Все, пошлите. Ай-яй-яй. Опа, Cloaking Device спас. У меня хила нету. Help. Сюда. 4 хп. Это вообще... Извини. Я не хотел. Это сильно было, да. Вот так вот теперь. Я это улучшаю теперь еще. Cloaking Device это вообще имбовая штука. Я опять должен... А нет, я уже должен пойти по лестнице. Нет! Да вы издеваетесь? Что ли? Если говорят, спустись. Ну, можно, кстати, спуститься. Я готов таранить прикладом. И раз, и два. И раз, и два, и три. Опа. Там он выстрелил. И вот это туда. А куда вы пошли? Алло! Вы совсем, что ли? Дак. Все. Они дробовики любят брать. Кто пытается обезвредить, раздиффьюзить, моментально там хана вообще. Смотри. Прекрасно. Найс. Все. Новенькое. Что-то новенькое. Так, что у нас здесь?
О! Вот это вроде тема. И вот это тоже тема. Инсенджером. Вообще, можно смоками просто их закидать, они в слепки будут ходить. А хотя я реально смоками просто закидаю. А, тут нет смока, да. А в КС вот есть, надо... А, нет, есть. Ой. Так. Нет. Все. Мы должны отсюда куда-то выйти. Я просто под себя закину смог. Прям рядом. Хи-хи-хи. Да не умрут? Перфекто. Это А, Эй. Их двое вместе. Блин, так. А вот когда я выйду фазмофобию, сколько будет позитивных страха, я вас умоляю. Я там какое-то сыкло буду моментальное. Бурнаут. Бум. Я их вижу. Я им смог готов закинуть в слепку. Или это не они? Ну да ладно. Смачок всегда готов. Ну-ка я его растрясу. Я буду трясти параллельно. Оп. Он знает всю инфу. Найс. Ай-яй-яй. Я кого-то через смог убил. Так, переродился. Сейчас смог больше нет. Сюда. Бум. Ну что, ребятки, вот такое видео получилось. Оно маленькое, всего на 1 раунд. Но, как я и обещал, уже должно видео выходить быстрее, эффективней. И Фазмофобия VR с коллаба будет. Поэтому, ребят, мы продолжим. Я вышел. Ну так вот, ребят, будет больше коллаб, будет больше всего. И на этом, ребята, можно заканчивать. И всем пока-пока.